И всем привет, с вами снова я, Лёва Куделин. И это первый обзор моих скрепышей из третьей коллекции. Ребят, у меня есть вот, которых у меня, как бы вам так бы их все показать. Просто у меня их очень много. Ну вот столько примерно. Вот столько. Смотрите, у меня вот такие есть. Вот такой, погодите. Вот такие у меня есть. Вот такой невесомыш. Вискас, свинюшка. Какой-то суперзвездочка. Лёшкин. Есть этот хлюпик. Кактус. Какашич. Кстати, вот это вот какашич. Вот он. Есть пепперониш. Так, кто у нас еще есть? Есть Вольфич. Так. Есть у нас... Ой. Тут как-то размыто видно. Привидешка. Ребят, просто у меня их очень много. Так. Кого? Хэнк есть. Есть скрипыш магнит красный. Вот он. Есть чудо. Есть Кифир. Гриффинг. Есть викинг. Так, кто у нас еще есть? Есть Пальциш, его Пальциш зовут. Есть у меня песик. О, граф Дракула. Дракула его зовут. Вот это Дракула. Вот оно. Ну, еще есть Мэрис, вот. Есть Дениска. Есть Кристаллыш. И есть вот этот вот. Сейчас. Мумия. Ребят, кто хочет еще одну часть крепышей, пишите в комментариях. Всем пока-пока. С вами был Лёва Куделин. Канал называется Ирина Куделина. Всем пока.